Всем здорово, это я ваш самый лучший спаситель вашей планеты. Я так соскучился по вам, шо пиздец. Я наконец выздоровел и решил, внимание, сделать канал. Здесь я буду выкладывать новости, разработку и тому подобное. Так что не скучайте. Я с вами всегда. Ах, еще. Мы начали разработку мегащита, лучше прошлого. И есть одна маленькая проблема. Этот полярный гидробуцефал, с хромосом которого окунали в обосранный толкан, хакнул мой аккаунт в Google. Вы скажете, конечно, да как? Ты же сильнее его. А я отвечу. Этот буцефал отсосал у какого-то хакера, который взломает все, что найдет, и стал работать на этого белого мудлобладока. Короче, он стал проституткой. Но мы начинаем активную хакерскую оборону. Если вы нам поможете, то это сильно так поможет каналу и защите Земли. Ладно, мне пора. Всем удачи, желаю счастья, здоровья. Скоро увидимся, пока, пупсики.